сейчас я в поворот смотрю. Поворот чистый. Вот если, блядь, еще только смотреть. Блять! Мутила ебаная! Ты что, блядь, пидор, делаешь? Это я вот хуею с таких вот уродов. Ебаный пидорас, блядь. Вообще не банутый, ля. Чуть не срезал. Тебя отправить. Его кладешь, придешь тебе. О, зашибись. Давай. Ебани! Может, он не так перестроил, конечно. Сомневаюсь. Чувак разворачивается по малому радиусу. Прям... Ой, блядь! Это пешеход был? Да. Насмерть? Нет. Живая? Да. Шевелится? Да, она стала уже нормально.
Ох, блядь, ебутся коты, ну как же ж так, а? Я, блядь, в ахуе, это пиздец какой.